Перейдем теперь к вопросам от посетителей нашего сайта. Первый от Ивана. Валерий Викторович, МИД России призвал Запад отказаться от поддержки белых касок. Подобные призывы с даты основания британцами белых касок еще не звучали. Допустимо ли, на ваш взгляд, считать призыв МИДа России в отношении Запада целесообразным? Не просто допустимо, а крайне необходимо. И есть ли смысл в подобных призывах вообще? Ведь западные элиты психологически уже состоялись и безальтернативно следуют принципу двойных стандартов, и заменить их некому. Или это неверно? Во многом верно, но немножко по-другому. Но что касается дипломатии, вы каждый в жизни встречались с ситуацией, когда вы встречаетесь с каким-то там наглецом, и когда вы ему говорите, ну так же нельзя, или там какое-то вы пресекаете его какие-то действия, а он говорит, ну а что ты не предупредил, я не знал, что вот так нельзя. В мире, в дипломатии, в мировой присутствует то же самое. Вот если не указывать своим, так сказать, партнерам на их ошибки, в кавычках, и преступления, не формировать по второму приоритету, что мы тебе тогда сказали, сейчас сказали, вот опять говорим. Вот. То есть мы постоянно формируем, ну, как сказать, не архив, а историю вот этих предупреждений. И потом мы на этой истории предупреждений можем строить уже политику в отношении них, то, что будет понятно вот этому нашему враждебному окружению. В мире сложилась англосаксонская модель поведения в результате проведения со стороны их глобализации. В результате этого, значит, те, кто сильный, кто осуществляет эту глобализацию, они могут вести себя как угодно. Они могут брать на себя любые обязательства, не выполнять их эти обязательства, и к ним не будет никаких претензий никогда. Никто не сможет предъявить. А по отношению к тем, кто назначен потерпевшие, кто является едой в плане глобальной политики, то здесь допустимы любые действия. Можно врать, можно искажать ситуацию и все прочее. Первый способ выходить, не вступая в прямую конфронтацию, это сформировать образ лжеца и предателя. Человек, который не держит собственные обещания. По отношению к государству то же самое. Формируется этот образ и постоянно указывается. Мы все знаем такое выражение «1001 китайское предупреждение». То есть, не сформировав определенную доказательную базу в этом мире, нельзя шагнуть дальше в отстаивании своих интересов. Нельзя предъявить не агрессору, а своему партнеру, что так делать нельзя. Поэтому на подступах надо показывать, чтобы потом, когда ты ему что-то предъявляешь, он сказал, а я не знаю, а вы же ничего раньше не говорили, а я думал, что это можно. Вот расширение НАТО на восток. Ведь мы же молчали. А сейчас нам и говорят, ну, ребят, ну вы же молчали, что вы хотите? Ну, они захотели от вас защититься, а вы агрессор. А какие мы агрессоры? А вы докажите. А вот они хотели включиться. Еще раз говорю про малые страны. Их мнение никто не спрашивает. Ушли из-под крыла Советского Союза, то есть элита Советского Союза сдала интересы страны, она тем самым передала. И ту же Прибалтику просто вот взяла и на блюдечке с голубой каемочкой говорят, на, американцы, вот если вы будете здесь, нам будет очень плохо. Но в результате того, что России будет, вернее, не нам, в результате того, что России будет плохо, нам, россионской элите, предателей, будет хорошо. Поэтому возьмите. Вам что еще надо? Молдавию, другие государства. Да все берите. Кемская волость. Да не жалко. Забирайте. Вот. Сами отдали. Прибалтика ничего не решает. Белоруссия ничего не решает. Весь вопрос только в том, в каком балансе они находятся.
Александр Григорьевич, он, находясь в комфортных условиях под крылом России, предпочитает гадить России. Но при этом шансов уцелеть, если придут американцы, у него нет никаких. Просто никаких. Вот войска НАТО придут, и у Лукашенко нет никаких. У него и Майдан готовят такой же, как и Янукович. Янукович тоже хотел быть хорошим перед Западом. А потом только Россия смогла его спасти. Его ж просто хотели прибить и все. И получилось бы, если это не спецоперация России. И Лукашенко, что ли, спасать? Но для того, чтобы уберечь Белоруссию от большой крови, возможно, и это придется делать. А потом спрашиваем, ну он же подонок, а вы его спасаем. А надо. Людей жалко. Кровь людская не водится. Это для Лукашенко и Януковича люди ничего не значат. А нам бойня людей нигде не нужна. Поэтому каждый раз нужно Западу говорить, вы не правы, вы совершили подлость. Это преступление перед человечеством. Каждый раз методично. А на основе накопления вот этих претензий можно уже совершать определенный управленческий маневр. Иначе не получится. Просто не получится.